Всем привет! С вами Владимир, канал ArtCosplay и мое новое полезное видео «Как ремонтировать крафт». Не теряя время, погнали смотреть! Ты наверняка потратил кучу времени на создание крутой атрибутики для своего косплея. И, конечно же, вышла моя прелесть. Но пришла беда, и после одного-двух использований он сломался. Это беда! Но это не конец истории. Именно в этом видео я покажу, как реставрировать став. Смотри внимательно, запоминай все и не забудь подписаться на мой канал. Итак, что же нам нужно для восстановления нашего крафта? Самое первое, разобраться, из чего он сделан. Это может быть ПВХ, евофом, ткань или что-либо другое. В одно видео я, конечно же, не могу пихнуть все. Поэтому сегодня мы рассмотрим восстановление именно изделия из евофом. Евофом самый распространенный материал. Если вы с ним не знакомы, опускайтесь в описание и переходите по ссылочке. Там более подробный обзор о материале. Второе – это уровень повреждений. Возможно, вы будете с легкой кровью, у вас там будут какие-то вмятинки, дырочки, которые исправляются очень легко. А возможно, вы убили свой став в хлам. Но у нас середнячок. Это оторвался кусок евы, вот тупо просто оторвался. И это нужно исправить. И третий, последний пункт. Нужно определиться с расходниками, которые мы будем использовать. Тут мне понадобится клей. Небольшой кусочек евы для его нанесения. Грунт. В моем случае флексбонд. Краски. И, конечно же, кисточки. Сейчас начинается практическая часть, где я покажу, что и как правильно делать. Поэтому смотри внимательно и ничего не упусти. Начинаем мы все с поклейки. Здесь видим, что вот в таком положении удобно закрепить. Мы наносим клей. Очень аккуратно по месту соприкосновения в один такой слой, чтобы не было жидкости, все было ровненько. Стараемся не вылазить за края, чтобы потом не было такого грубого шва. На вторую сторону. Все, клей нанесли. Нам нужно подождать, пока он полностью высохнет. Это примерно 5 минут. Итак, 5 минут прошло, клей высох. Кто не знает, чем клеить, обязательно перейдите по ссылке в описании на мой обзор для клеев для евофом. Кто подписан, тот наверняка уже видел. Итак, все высохло. Теперь нужно, так как у нас контактный клей, аккуратно, точно приложить и прижать. В принципе, такой клей не надо долго держать. Одно сильное нажатие, и оно зафиксировалось. Вот так. И мы видим, что после склейки остался шов. Держится отлично, вот все четко. Но шов, такая выемочка, краски нет. Все заметно. Поэтому второй этап – это грунт, флексбонд. Такой же крутой, как Джеймс Бонд, но для косплееров. Вот он наш хороший палочка-выручалочка. Самое прикольное тем, что он наносится кисточкой, не распылением и не воняет. Флексбонд мы наносим на место перехода, именно на шов. Во-первых, это позволит краске держаться и не слазить. А во-вторых, несколько слоев флексбонда могут немножко выровнять трещинку. Поэтому наносим немного больше, для того, чтобы когда он высохнет, полностью перекрыл трещину. Вот так. Подсыхает примерно минут 10. И нужно полностью дать ему высохнуть, чтобы нанести следующий слой. Ждем. Первый слой уже немножко подсох. Почти полностью, еще заметно. Но когда проводишь рукой, чувствуется все равно небольшой бортик. Ну, как шрам. Поэтому, как минимум, еще один слой я нанесу. А мы уже потом посмотрим на результат. Главное делать это аккуратно, чтобы не переусердствовать. Будет сильно наляписто. Вот легенький. Второй слой совсем легенький и более широкий. Высыхает и попробуем красить. Грунт высох. И теперь мы можем приступить к финальному этапу покраски, после которого мы и увидим, что же в итоге у нас получилось. Для начала берем немножко золотой краски и по шву, где было повреждение, аккуратно сплошным слоем наносим.
краска немножко просвечивает, поэтому обязательно тоже в несколько слоев. Как вы видите, у нас кроме золотого еще сверху тонировочка была черным, но основной это цвет золотой. Все подсохло, следующий слой у нас черный. Так как черный у нас для тонировки, я наношу его сухой кистью. Сейчас покажу. Тут главное не перестараться. Видите, в черный покрасил, сухая. И легкими движениями, как будто пачкаю. Немножко не так, как основная масса, поэтому сейчас доделаем. Для этого мы опять возьмем золотой. И будем равнять. Вот. И снова черный. Так у нас основная текстура полосками, поэтому кисточкой тоже делаем полоски. И снова золотой. Они смешаются и дадут однородную картинку. Обязательно немного вперед вылезем, чтобы переход был ровный, и вверх. Еще немножко золотого. Сдалека ничего не видно, как родное. Посмотрите на этот практический результат. Вот так у нас было изначально. И вот такой результат получился. Как будто ничего не было оторвано, все целое. Такой сундук можно и смело использовать дальше. У нас все получилось, что и требовалось доказать. Если знать как, то реставрировать не так уже и сложно. Повреждение Евы – это всего лишь единичный случай, который я решил на практике показать, как исправить. В принципе, будет еще много всего интересного. Вы посмотрите, как классно вышло. Такой сундук даже не стыдно денежку положить. Всем удачи! Не забудьте подписаться и смотреть мои следующие видео.